философия, а вот Revita Blue, она покрывает как бы полностью вот эту идею. So let's start by Revita Blue. Начнем с Revita Blue. Okay? Who have tried Revita Blue? Кто уже пробовал продукт Revita Blue? Uh-huh. Is it not too sweet? Это не очень сладкий продукт для вас? It's okay? Хороший вкус? Yeah. Okay. Revita Blue is about stem cells. Revita Blue – это продукт про стволовые клетки. Have you heard about stem cells? Слышали ли вы что-нибудь о стволовых клетках? I want you to raise your hand if you really know, because I'm going to ask you a question. Я хочу, чтобы сейчас подняли руки те, кто действительно знает про стволовые клетки, потому что я буду задавать вопросы вам. Okay. For the people who doesn't know very well, I want you all to be expert in stem cells. Для людей, которые не знают, что такое стволовые клетки, я хочу, чтобы вы стали экспертами в них. Many times, when we create a product, many companies said, we found the fountain of youth. We find finally the fountain of youth. Многие компании, которые разрабатывают продукты для стволовых клеток, они говорят о том, что... Fountain of youth. Родник молодости. Well, most of the time it's not fountain of youth. Come on. Многие из них, конечно же, не являются этим родником. But stem cells is the fountain of youth, and you will see why. Но стволовые клетки – это действительно вот этот родник молодости. So what are stem cells? Что же такое стволовые клетки? Translated in Russian, thank you. What are stem cells? You know, stem cells is very simple. Everything starts by a kiss between a man and a woman. На самом деле стволовые клетки все это очень просто. Все начинается с поцелуя мужчины и женщины. And if they like together, they want to do more. И если им нравится быть вместе, они хотят после поцелуя чего-то большего. They want to do a baby. Они хотят ребенка. How to do a baby? Как делаются дети? Спрашивает он вас. I'm asking you. Biologically speaking. Только, пожалуйста, я с биологической точки зрения What хочу знать. happens when we want to have a baby? Что происходит, когда мы хотим иметь детей? The men send 50 million of spermatozoids to the woman. Мужчина посылает 50 миллионов сперматозоидов. Have you seen a spermatozoid? Видели ли вы сперматозоиды? You see that? Видите, вон они на картинке. This is like a tail. Это как змея. And more the tail go like that, more it go fast. И чем быстрее она движется, вернее, чем проворнее она, тем быстрее она движется. So the spermatozoid go 15 kilometers an hour through the vagina. И они проделывают путь вот по этой вагине более 15 километров. But it's a lot of speed, very speed. Это очень большая скорость, если вы можете себе представить. Not all reach the ovula, because we are 15 million and you are only one. Но далеко не все доходят до своей цели. But not everyone. A lot die before. Но и многие умирают до того, как они придут к пункту назначения. Only one reach the ovula. Только один достигает своей цели в яйцеклетке. By the way. И, кстати. Just on the side. If you have intention of having a baby. Если у вас есть намерение завести ребенка, ask your partner to take omega-3. Просите своего партнера принимать омега-3. Because omega-3 makes spermatozoid good swimmer. Потому что омега-3 делает сперматозоид более как бы лучшими пловцами, да, теми, которые достигнут своей цели и яйцеклетки. So once the spermatozoid enter in the ovula, immediately everything is closed. И как только сперматозоид проникает, все сразу закрывается. No one other spermatozoid can reach, even if it's just behind, no way.
И ни один другой сперматозоид больше никогда туда не попадет, даже если он был очень близко к тому, который уже зашел. Because you cannot afford to have two spermatozoids in your ovula. It will be somebody very different. Потому что если бы попали два сперматозоида, мы бы с вами совершенно по-другому выглядели. Поэтому должен попасть только один. Now, the spermatozoid is inside. What happened? Что происходит, когда сперматозоид проникает внутрь? Magic. Это происходит волшебство. When the spermatozoid reach the ovula, together they form one unique cell. Only one. Образовывается одна уникальная клетка, всего лишь одна. And the DNA, which is inside the male and the female, will be mixed like a card playing card. You know, when you mix them. И потом начинается вот такой как бы микс, как в картах, да, женские и мужские ДНК. And then the new cells one will И be одна a вот эта новая клетка, perfect mixture of the DNA of the papa and the DNA of the mama. и начинается вот этот отбор, да, ДНК папы или мамы. How do we call this first cell, which is scientifically called zygote, but we will call them another way? Как называется вот эта вот первая клетка, которая вообще называется зигота, но мы ее назовем по-другому? It's the first embryonic stem cell. Это первая эмбриональная стволовая клетка. Now, this is fantastic because from one cell, look at this lady. Look, she's beautiful. From one single cell. Вы можете себе представить, что из одной маленькой клеточки This magic is возникает вот такая fantastic. красивая девушка, которая сидит в первом ряду, из одной маленькой клетки. Это действительно волшебство. This is why we call it fountain of youth, because from one cell you can build an entire body. Потому что из одной маленькой клеточки возникает целая жизнь. You know who invented MLM? MLM, direct cells. Who is the first person who Кто did? изобрел вообще прямые продажи? Stem cells. Стволовые клетки. You know what they do? Знаете, что они делают? 2, 4, 8, 16, 34, 68. They duplicate 2 by 2. Они делятся. Одна, потом две, потом 4, потом 8 и так далее. Они все дуплицируются. They know perfectly the magic of duplication. Они лучшие вот в этом процессе дупликации, которые мы используем в MLM. So, when they come to this 64, approximately, Когда их достигает примерно 64, the name changes called morula. они называются морула. Why I'm telling you that? Почему я вам об этом рассказываю? And this is only 2 or 3 days. In 2 or 3 days they reach that. И для того, чтобы их возникло вот эти 64, вам требуется 2-3 дня всего лишь. Because at this level, those embryonic stem cells have a fantastic power. A fantastic power. Потому что вот именно в этот момент эти клетки набирают неимоверной силы. Which is the following. If you take these cells, anyone, you cut it in 2. Если вы возьмете эту клетку и разделите ее на 2, In a good environment, in vivo, in a good environment, what happened? В хорошем таком как бы поле, да, что происходит? You have human cloning. Вы можете заниматься You клонированием can make людей. exactly the same person by cutting that in 2. Если вы хорошо разделите эту клетку в At this вашем stage, only пространстве, these 3 first days. вы можете получить такого же человека, то есть это будет клон, но всего лишь это в период 2-3 дней. Of course, this is not authorized by law. Ну, конечно же, это не поддерживает законодательство. Too dangerous. Это очень опасно. We don't know what will happen with this clone. Мы абсолютно не знаем, к чему приведет клонирование. But you know, somewhere in the east of China, in the middle of somewhere, I'm sure some scientists are working on clones. Слушайте, но я почти уверен, что где-то глубоко в Китае, где-то там в какой-то деревушке уже начали этим заниматься. So we don't know what will happen to this clone because we never tried really. Мы не знаем, к чему придет клонирование, потому что мы еще этим не занимались очень серьезно. But probably nature will revenge. It will be a boomerang effect. Но все-таки я думаю, что это как бы приведет к тому, что это мы сможем делать. So,
Until now, it's called embryonic stem cells. Это все называется эмбриональными стволовыми клетками. After 64 division, means a division of 64 cells, it's not called anymore, it's not called embryonic anymore. И после того, как получилось вот эти 64 клетки, это больше не эмбрион. And you know, the confusion sometimes come when you say adult stem cells. We all think that adult is when you have 18 years old. No, it's only when you are three days old. На самом деле, когда мы говорим, что это взрослость, да, мы имеем в виду, что вы должны достигнуть 18 лет. Но нет, уже после 3 дней, если это не эмбрион, уже взрослый. By the way, you will see why I'm detailed on that, because the Revita Blue is a direct consequence. Вы чуть позже поймете, почему я так детально останавливаюсь на этом, потому что как бы Revita Blue будет касаться этого продукта. Now, these new cells form have a new mission. Этот продукт имеет новую миссию. They have a mission to form tissue, not cells only, but a group of tissue which have the same target. Это уже не будет касаться одной клетки, это будет касаться вот этих группы тканей, которые потом формируются. Now, you know, our body embryologically means at the beginning is made of 3 big tissue. Наше вообще как бы тело состоит из 3 видов тканей. It's called ectoderm, Эктодерм, mesoderm, мезодерма and endoderm. и эндодерма. Each one will give birth to different family of tissue, of organs, skin, brain, and whatever. И затем из этих 3 групп тканей возникают наши органы. Ну, например, кожа, мозг, глаза и так далее. Это много очень, практически все органы. Now we have stem cells which have partial mission, not total mission. Но это как бы мы сейчас говорим не о глобальной такой миссии, да, а о частичной. So these adult stem cells cannot give clothes because they give only part of the body. Потому вот эти как раз стволовые клетки, они делают вот эту частичную работу. So this is just a resume of that. You see the difference between embryonic stem cells and adult stem cells. И вот это как раз разница, да, сверху вы видите эмбриональные стволовые клетки, а внизу вы уже видите взрослые стволовые клетки. Where is the magic here? How these cells can become other cells? Как вообще это все работает, да, как это все возникает? Давайте посмотрим. You know that in our DNA we have genes. You know that. Вы знаете, да, что мы имеем как бы в нашем ДНК гены. We have approximately 30,000 genes in our DNA. В нашей клетке ДНК примерно 30 тысяч генов. Now, what for the genes? What for? Зачем нам эти гены? The genes are here to give the codes to manufacture proteins. Эти гены дают нам протеины. Now, we manufacture approximately 200,000 different proteins every day. И они производят порядка 25 тысяч, 25,000? 200,000. 200 тысяч. 200.30. 200 тысяч вот этих протеинов. Now, in order to do that, with a limited number of amino acids, you have to have some codes to do that. Для того, чтобы вот производить их в таком количестве, нам необходимы аминокислоты. And the genes are there to do that. И гены как раз и нужны для того, чтобы заняться этим. So, in fact, we have 30,000 genes. It's like having 30,000 switch, like switch. И вот эти 30 тысяч генов, это как 30 тысяч таких переключателей. Let's see. This is electrical board. At home you all have an electrical board. И у каждого из вас, это вот вы видите сейчас как бы электрический такой, как тумблеры, да, у вас может быть дома у кого-то When есть. you want to cut or to reopen electricity, you have one general switch. У вас, когда вы включаете или выключаете электричество, у вас есть такие тумблеры. With this master switch, you can do whatever you want. И вот с ними, с этими выключателями, вы можете делать все, что угодно. Because you allow all the other one to be open if you wish to.
you can allow or permit all the other one to be activated or deactivated. Вы сможете вот как раз управлять этим процессом, активизировать одни и выключать другие. Embryonic stem cells had this power to open or close the master switch. Master, the chief. You make, yeah. Si vous parlez français. Tu veux que je parle en français? Ok, let's go. Why not? Да, пожалуйста. Why not? Why not? Ok, alors donc on a un panneau électrique complet, et le panneau électrique, il peut s'allumer ou s'éteindre. У нас есть своего рода электрический щиток, и там может все включаться и выключаться. C'est le rôle des cellules souches embryonnaires. И это и есть главная роль эмбриональных стволовых клеток. Elle a le contrôle total du panneau électrique. Это как главный выключатель. Elle peut faire ce qu'elle veut. Полностью регулирует весь щиток. Allumer tout, allumer certains, éteindre certains, et tout ce qu'elle veut. Этот как бы главный выключатель, он может регулировать абсолютно все. Одним движением, да, хочу все выключу, хочу все включу, все будет работать или не работать. Et alors, on a en dessous les régionaux. Par exemple, vous avez à la maison un switch pour la cuisine et la salle de bain, mettons. И вот представьте себе свой электрощиток, да, такой вот. И вот дома там есть рядочки с тумблерами. И, например, один выключатель ответственен за кухню, другой за спальню, третий за еще что-то, да, отдельные. Alors, cela, c'est les cellules souches adultes. Elles peuvent faire un certain boulot, mais uniquement dans la cuisine et la salle de bain. И вот эти штуки, это и есть взрослые стволовые клетки. Они могут делать что-то конкретно в одном месте, например, в ванной или в спальне, но в другом месте они уже не могут работать. Parce qu'on a bien des gènes dans notre ADN, mais ces gènes, on croyait avant qu'ils faisaient tout, que c'était notre destinée, mais non, les gènes, c'est nous qui les activons ou les désactivons. Потому что, да, у нас есть гены в нашем ДНК, и раньше человечество считало, что, в принципе, они ответственны за все, работают повсюду, но это не так. Они запрограммированы определенным образом, эти гены, и это мы ими управляем, мы их программируем изначально. Là, maintenant, vous comprenez comment les cellules souches travaillent, les embryonnaires et les adultes. Теперь вы понимаете, как работают стволовые клетки, что такое эмбриональные, что такое взрослые клетки. Alors, ce qui nous intéresse surtout, c'est les cellules souches adultes, parce que les autres, elles sont elles ont trop de puissance pour qu'on puisse les toucher. Что нас главным образом интересует? Нас интересуют взрослые стволовые клетки, потому что все другие, они слишком сложные, мы туда не будем влезать вообще. Alors, qu'est-ce qu'elles ont de spécial, ces cellules souches adultes? Так вот, что такого особенного есть у взрослых стволовых клеток? En général, elles sont toutes pas spécialisées au départ. On appelle ça non différenciées. Обычно, изначально, эти клетки не привязаны к чему-то конкретно. Они не специализированы. То есть, мы говорим на медицинской терминологии, не специфические клетки. Ce sont des cellules souches vierges. Это как бы такие девственные клетки, да, нейтральные клетки. C'est-à-dire comme un médecin, par exemple, un médecin généraliste comparé à des médecins spécialistes. Это то же самое, допустим, мы будем сравнивать врача, который терапевт, да, общий по болезням, и какой-нибудь специализированный, который на какой-то одной болезни специализируется. Elles ont la capacité de donner naissance à pas toutes les cellules possibles, mais une grande partie des cellules normales, les cellules spécialisées. И у них есть способность задавать направление, задавать определенную категорию другим клеткам, да, которые были нейтральными, становятся специфическими. Et elles sont capables de se dupliquer pendant de très longues périodes. И они способны дуплицироваться очень-очень долго, до бесконечности. Alors, qu'est-ce qui se passe? Pendant toute la grossesse, qu'est-ce qui se passe? Так вот, что происходит во время всего периода беременности, что происходит? Pendant toute la grossesse, quel est l'objectif? C'est de faire de plus en plus de tissus nouveaux et de se multiplier très vite, très vite. В течение всей беременности главная цель какая? Создание как можно больше новых тканей. И чтобы эти клетки делились и размножались все больше и больше. Дупликация и дупликация. Dans le ventre, dans le fœtus, les cellules souches ont un pouvoir de multiplication qui est incroyable. Elles peuvent donner quelques millions en 2-3 jours. Une cellule souche peut donner quelques millions. Когда развивается плод, развивается ребенок, там эти стволовые клетки, они
обладают невероятной мощью. Они настолько сильны, они способны делиться просто с невероятной скоростью в невероятных количествах. Et elles peuvent aussi donner naissance à toutes les cellules spéciales dont on a besoin. Le cœur, les poumons, le cerveau, tout ça, il y en a 200 différentes. Эти же самые клетки, да, стволовые клетки в тот же момент, они способны породить огромное количество специализированных клеток, которые и будут создавать, к примеру, мозг, желудок, там еще какие-то органы. Donc deux rôles importants, multiplication, différenciation. Так вот, две главных роли – это демультипликация, то есть размножение, и спецификация. Maintenant, le bébé est né. Теперь рождается ребенок. Il a toutes les cellules dont on veut, il pèse 3 kilos et quelques, il a И tout у ce qu'il faut. него есть все, что ему надо. Он весит 3 с чем-то килограмма, у него все виды клеточек, у него все есть. La nature a prévu plein de choses parce qu'il y a des cellules souches partout dans le corps. Elles sont là, elles dorment, mais elles sont là au cas où. Природа предусмотрела все. У него по всему телу много-много стволовых клеток. Они еще спят, но они там есть. Maintenant, les cellules souches, elles ont un autre rôle majoritaire. И теперь у стволовых клеток появляется другая ведущая роль. Elles vont aider à réparer et à régénérer grâce à des molécules très spéciales qu'elles vont libérer. Они будут помогать нашему телу заживляться, восстанавливаться благодаря особым веществам, которые они будут выделять. Alors, après la grossesse, quand le bébé est né, on continue à fabriquer des cellules souches. После беременности, когда ребенок уже родился, тело продолжает вырабатывать стволовые клетки. C'est très important. Pourquoi? Je vous donne un Это exemple. очень важно. Почему? Я сейчас дам вам пример. On ne pourrait pas vivre plus d'une heure si on n'avait pas de cellules souches. Мы не смогли бы даже часа одного прожить, если бы у нас не было стволовых клеток. Et on fabrique, vous savez, on fabrique en permanence des globules rouges, И вы знаете, постоянно мы производим в организме красные тельца, mais il y a 15 millions de globules rouges qui meurent chaque seconde. но есть 15 тысяч красных телец, которые в нашей крови погибают Chaque seconde. каждую секунду. Chaque seconde. Каждую Et секунду. ce sont les cellules souches qui les remplacent en permanence. Autrement dit, s'il n'y avait pas les cellules souches, on serait mort en 5 minutes d'anémie. И это именно стволовые клетки заменяют их, бесконечно заменяют их. То есть, если бы у нас не было стволовых клеток, мы бы сразу умерли. Elles sont fabriquées dans la moelle osseuse. И они производятся в костном мозге. Alors attention, dans la moelle osseuse rouge, Осторожно, это происходит где Положу. конкретно? В красном pas celle qu'on mange tous les jours, qu'on aime beaucoup. костном мозге. Это тот самый, который мы... Celle-là, elle n'a pas grand-chose. Вот этот вот, допустим, желтый костный мозг, Меланин. да, он совсем другой. Вот этот мы любим, да, когда он в еде у нас, высасывать его из косточек. Там ничего такого нет. C'est Это la moelle другое. rouge qui compte. Это другой, только красный Alors, засчитывает. Qu'est-ce qu'elle fabrique, cette moelle rouge? Что производит этот красный костный Elle мозг? fabrique deux grandes catégories de cellules souches adultes. Он производит две больших категории взрослых стволовых клеток. La première catégorie, Первая. c'est les cellules qui sont nécessaires pour le sang, c'est-à-dire les globules blancs, les globules rouges et les plaquettes. Это значит, что это те самые, это производство будет всего того, что необходимо для крови. Красные тельца, белые тельца, ну, грубо говоря, эритроциты, лейкоциты, тромбоциты. Et les autres, on les appelle mésenchymateuses, mais bon, c'est un nom. Et les autres, eh ben, elles vont fabriquer tout le reste. А другие, они имеют свое название, все, но не будем углубляться. В общем, все другие производят все остальное. Alors, comment ça se fait? Comment ça Как se fait? же это так происходит? Et il y a encore là quelque chose de И magique. тут еще есть какая-то магия, еще Vous savez, волшебство. quand on fait du MLM, on duplique un, il se duplique en deux identiques. Вот вы знаете, вот когда мы занимаемся сетевым маркетингом MLM, да, мы произвели одно, потом оно у нас раздвоилось, продуплицировалось, и вот у нас два. Vous prenez une cellule musculaire, elle va donner deux cellules musculaires. Le muscle, la cellule du muscle, ou cellule du cœur, ou cellule de Вы la peau. возьмете какую-то специфическую клетку, допустим, мышечную клетку, она у вас сдуплицируется, раздвоится, и получится две мышечные клетки. Ça, on appelle ça une division symétrique, c'est Et- classique. Мы называем это симметричным делением клеток. Pas avec les cellules souches. Но это не так для стволовых клеток. Elles sont beaucoup plus intelligentes. Они намного умнее. Quand elles vont se diviser, Когда они будут делиться, une va être exactement identique à la mère, одна станет клеточка новая, абсолютно идентична материнской клетке, et une autre, а другая elle va être destinée à partir dans le sang.
ее предназначение будет отправиться в нашу pour кровь, aider où il faut aller. чтобы помочь там, где нужно помочь. On l'appelle la cellule souche progénitrice, mais bon. И ее мы называем стволовой клеткой прародительницей. Alors c'est là que ça commence à devenir intéressant. Вот тут это становится интересно. Supposez que vous cassez un bras, Вот ou представьте, вы сломали qu'il y a une руку, inflammation dans le genou, или у вас какое-то ou воспаление, que le foie est pas bien. колено, или у вас там с печенью проблема, что-то заболело. Alors à chaque fois, on Каждый envoie un раз. signal à la moelle osseuse. Посылается сигнал костному мозгу. Alors la moelle Отправляется osseuse reçoit un signал. signal, automatiquement elle se met en marche, elle commence à fabriquer à fond des cellules souches. И как только этот костный мозг, он получает этот сигнал, он быстро начинает двигаться, работать и производить эти самые необходимые стволовые клетки. Alors si le signal il vient du sang, elle va fabriquer surtout des cellules pour le sang. Если сигнал будет отправлен из крови, то, соответственно, этот костный мозг будет в первую очередь производить стволовые клетки, да, будут производить то, что нужно для крови. Mais si c'est les autres, elle reçoit un signal en disant attention, il faut fabriquer des cellules souches pour le moment indifférenciées, c'est-à-dire vierges encore. Но если это будет сигнал откуда-то из другого места, из какого-то органа, части тела, то там будет сигнал другого рода. Внимание, производите другие клетки, но пока не ясно какие, поэтому это будут не дифференцированные, неопределенные стволовые клетки. Alors elle envoie toutes ces cellules souches dans notre autoroute, la grande autoroute qu'on a, qui est le sang. И он посылает, значит, костный мозг, он посылает эти стволовые клетки в путь, в долгий путь по нашей крови. Mais ces cellules souches, elles ne savent pas encore où aller. Elles ne savent pas, elles sont là dans une autoroute, mais elles ne savent pas quelle sortie il faut prendre. И эти стволовые клетки, они в пути. Они как будто вышли на автостраду и мчатся по этой автостраде, но не знают, куда свернуть. Alors, l'endroit où ça fait mal, il envoie un deuxième signal en disant il faut sortir à la sortie 33. Так вот, то место, которое у нас болит, посылает сигнал, да, как навигатор посылает, свернуть надо на дорогу номер 33. Et la cellule souche, elle part à la sortie 33. И стволовая клетка с этой автострады резко сворачивает на повороте. Alors elle arrive à стрелочка l'endroit où il 33. faut travailler. И вот она появляется там, где ей нужно поработать. La première chose qu'elle fait, Первая вещь, которая elle она делает, arrive et elle botte le cul de toutes les cellules souches dormantes en leur disant il faut se réveiller. это она туда попадает, в этот орган, в то место, где надо. И первое, что она делает, она дает хороший пинок под задницу всем спящим стволовым клеткам. И говорит, пошевеливайтесь, пора работать. Mais le plus important, Но c'est qu'elle va самое главное, fabriquer des molécules это то, что она будет qui sont des производить molécules de réparation, молекулы, которые являются молекулами qu'on appelle des регенерации, facteurs de croissance ou восстановления, les cytokines. что мы и называем факторами роста или Cytokines. цитокины. Cytokines, oui, ça va. А? Цитокины. Et la troisième chose, elles vont se multiplier, mais pas beaucoup, parce que les cellules Третья progénitrices, вещь. c'est pas leur rôle de se multiplier. Она будет также размножаться, демультипликация, но это не главное, это не главная ее роль. Donc, Значит, on s'est aperçu que plus мы il y a заметили, de cellules souches dans le sang, что чем больше стволовых клеток в крови, plus notre santé est préservée. тем больше сохраняется C'est comme наше s'il y avait, vous здоровье. voyez, la police en permanence dans les autoroutes, Это то eh же ben, il y aurait moins самое. d'accidents. Это то же самое, вот представьте себе, по всем автострадам без конца циркулировала бы полиция и было бы меньше аварий. Le plus important, c'est d'avoir des cellules souches qui se promènent dans le sang. Самое главное, значит, подводим итог, это чтобы у нас было много стволовых клеток, которые гуляют по нашей крови. Alors pourquoi je vous ai raconté tout ça Так pendant une demi-heure? зачем я целых полчаса вам это все рассказывал? Parce que Потому Revitablu что a la Ревитаблю capacité de mobiliser имеет les cellules способность souches de la moelle vers le sang. мобилизировать стволовые клетки из костного мозга, направляя их в кровь. Revitablu ne Revitablu fabrique pas des cellules souches, Не il les mobilise. производит стволовые клетки, она их мобилизирует. Et là, pour ça, on a mis au point une formule qui contient И для этого мы разработали специальную формулу, ingrédients которая majeurs, dont 2 supermajeurs. содержит ведущий ингредиент и два суперведущих там. Le premier, Первый. c'est, on va lui donner le nom latin, c'est trop long, on va l'appeler AFA. Латинское название, вы видите, оно тут слишком длинное. Назовем его, сократим. АФА. Aphanizomphlosakwae. Афанизаменон флосаквая. C'est une algue brune Это такие ouverte qui existe, коричневые или зеленые qui existe водоросли, surtout dans un lac américain de l'Oregon à côté de Seattle.
который существует главным образом в одном американском озере недалеко от Сиэтла. qui s'appelle le lac Klamath. И называется это озеро Кламат. Alors, on prend cette galbe, Мы on la sèche, et там on берем obtient une poudre, et эти c'est cette poudre-là qu'on водоросли, utilise. высушиваем их и превращаем Alors, в порошок. И этот cette порошок poudre, elle est используется. très connue, on n'est pas les seuls à Порошок этот avoir. очень-очень известный, широко используется. Мы не единственные на свете, кто его использует. Le problème qu'a Проблема. trouvé Christian Drapeau, qui est celui qui a, celui Который qui a trouvé обнаружил la Кристиан Драпо, formule, который разрабатывал il s'est формулу, aperçu qu'au bout de 4 heures, Он заметил, le taux de cellules souches dans le sang est diminué. что через 4 часа количество стволовых клеток в крови снижается. Autrement dit, il faudrait prendre Другими словами, de la FA toutes les 4 heures pour avoir un taux permanent. Toutes les 4 heures de la FA, puisque au bout de 4 heures... надо было бы этот вот самые эти водоросли, да, которые там сократили мы АФА, да, надо было бы их принимать каждые 4 часа для того, чтобы сохранять это в крови. Par contre, il a trouvé Однако. un autre ingrédient dans le Tibet, vraiment au fin fond de la terre, qui s'appelle l'argousier, les baies d'argousier. Однако он нашел еще другой ингредиент, откопал на краю света, да, это такая вещь, как ягоды облепихи. Alors cet extrait des baies d'argousier est très intéressant. Этот Pourquoi? экстракт ягод облепихи, он ужасно интересен. Почему? Parce qu'il donne un taux de cellules souches dans le sang qui est constant. Потому что эти ягоды облепихи дают уровень в крови, который постоянен, не падает. Constant. Donc c'est On pour ça постоянен. qu'on utilise ces deux. Et on est les seuls à utiliser ces deux. On a même un brevet en cours de... Вот почему мы используем в продукте и то, и другое. Да? И мы единственные, и имеем для этого подтверждающую лицензию, которую используют одновременно в своем продукте и тот, и другой ингредиент. Alors on a donné un peu plus parce qu'on a mis ce qu'on appelle des bêta-glucans. Мы углубили это, немножко еще усилили, потому что мы добавили туда то, что называется бета-глюканы. Qui ont pour rôle surtout Роль которых de booster le système immunitaire. Укреплять, усиливать иммунную систему. Et d'augmenter aussi la mobilisation cellulaire. Mais И, значит, таким образом мобилизируется еще больше на клеточном уровне. c'est pas lui qui a le rôle de AFA et de l'autre et de l'argousier, mais il va aider. Это не он будет выполнять роли АФА и облепихи, но он будет помогать в этом. Et le quatrième, c'est l'aloe Четвертый. vera. Алоэ вера. L'aloe vera qui a un rôle d'antioxydant majeur. Алоэ вера, который это основной антиоксидант, роль основного антиоксиданта в продукте. Parce que n'oubliez pas que les cellules souches, elles sont comme les autres cellules souches, elles ont un ADN et elles ont des télomères, et l'ADN, il peut être endommagé. Не забывайте, что эти стволовые клетки, они такие же, как и все другие. У них есть и ДНК, и все остальное. И ДНК может нарушаться, рушиться. Un par jour, un espèce de paquet. Один пакетик в день. Si vous voulez prendre deux, vous pouvez prendre Если вы хотите выпить 2, вы можете trois, vous pouvez выпить prendre trois. 2. Хотите 3, C'est можете pas la выпить 3. Ну, OK pour больше le нет tableau? смысла. Все в порядке, ревитаблю разобрали. OK? Окей. Applaudissements. OK. You do the same one?